Уважаемые мужчины, здравствуйте! Тема нашего расклада сегодня звучит так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что же к вам в дверь постучится. Что вам ожидать? Смотреть я буду на 3 варианта. Первый вариант — красное сердечко, второй вариант — золотое сердечко, третий вариант — синее сердечко. Пожалуйста, выбирайте свой вариант, свою колоду. Ну а мы приступаем. Итак, давайте-ка посмотрим, что же к вам в дверь стучит, гремит? Какие события на пороге будут стоять? Рыцарь Пентаклей. Вы знаете, вы, наверное, куда-то соберетесь в дорогу. Вы уже на коне, вы уже готовы к походу, так сказать. Но вы знаете, карта, скорее всего, говорит о том, что вы поедете на заработки. Может быть, это связано с дальней дорогой по работе. Вам нужно финансово, так сказать, наладить свое положение. Вот не хватает у вас денег на что-то. Четверка пентаклей. Вы знаете, вы человек очень бережливый. Вы стараетесь по пустякам деньги не транжирить. Но как бы вы ни старались деньги экономить, у вас пока не получается, видимо, какую-то нужную сумму набрать. Король кубков. Карта говорит о том, что вы человек, который достоин любви, который достоин понимания, уважения. Вот это к вам и идет в ближайшее время. Королева Пентаклей. Вы знаете, к вам еще идет и женщина. Женщина, возможно, земного знака зодиака. Это Козерог, Дева, Телец. Женщина красивая, женщина благородная, женщина, которая умеет распоряжаться и финансами, и умеет правильно, возможно, делать покупки. Хорошая такая женщина, домовитая. Вот она к вам идет в ближайшее время. И вы знаете, возможно, вы с ней познакомитесь где-то, ну это как из вариантов, на работе или, может быть, по работе это будет связано. Но это как один из вариантов, так? Что еще идет? Гремит и стучит к вам, да? В дверь. Это говорит карта четверка мечей о том, что, может быть, вы в ближайшее время возьмете отпуск, либо выходные, потому что вы действительно много работали, вы подустали, поэтому вам нужен отдых. Может быть, кто-то из вас решит поправить свое здоровье. Может быть, решите пройти какой-то, знаете, курс обследования, подлечиться. То есть вот в ближайшее время либо вы в отпуск поедете, либо решите заняться своим здоровьем, либо просто решите посвятить какое-то время, знаете, себе. Потому что вы все время в дороге, в делах в каких-то, вы все время пытаетесь себя направить на нужный путь, понимаете? И вы все время в каком-то стрессе даже можете находиться, поэтому вам нужно отдохнуть. Да, вот и шестерка, посмотрите-ка, мечей вышла. Это действительно дальние берега, дальние дороги, и вы действительно куда-то собрались, видимо, поехать. Здесь могут быть разные варианты. Это и работа может быть связана с дорогами. Это может быть вы решите куда-то, может быть, переехать. Может быть, действительно поехать в отпуск, но подальше, так сказать, от места, где вы проживаете. Да даже у кого-то может быть
есть дачный участок, и вы решите вот просто побыть там, позаниматься, так сказать, домом, теплички подделать. Ну, это как один из вариантов, да. И вот вам это вполне достаточно будет, потому что вы, ну, такой человек, который находит во всем положительное. Если уж он отдыхает, то отдыхает, как говорится, для души. Так, ну что еще по семерке кубков? Вы человек, который, возможно, ну, помимо отдыха, захотите еще и расслабиться. Ну, выпить, знаете, там, с друзьями посидеть, пообщаться. То есть, как бы и такой у вас вариант может проиграться. А еще второй вариант может быть таким, что вы, познакомившись вот с этой женщиной, вдруг, знаете, увидите в ней такие черты в характере, может быть, или во внешности, которые просто вас очаруют, и вы влюбитесь в нее, и любовь ваша такая будет, знаете, иллюзорная, вам от этого будет хорошо, вы будете себя прямо чувствовать на коне. Так, ну еще что к вам идет? Ну, шестерочка жезлов, к вам идет удача, победа. Вы, возможно, вот стремились к чему-то долгое время, и вот вы добьетесь тех целей, которые, казалось бы, неизбыточными были для вас. А вы вот добьетесь и сможете реализовать те свои какие-то мечты, о которых, ну, может быть, подзабыли. А тут раз вот такая вот удача, и вы все решите. И мечты ваши исполнятся. Так. Что еще? Ну и посмотрите, десятка пентаклей, карта преемственности поколений, карта бизнеса, ну и вообще карта семьи. Поэтому, скорее всего, к вам стучит, гремит и на пороге стоит это вот, знаете, такое семейное благополучие с родственниками, с близкими людьми. Ну, это больше карта, вы знаете, родни, я бы сказала, да, поэтому, может быть, вам родственники помогут. И вот, вы не ожидали от них помощи, а они вам помогут. Может быть, друзья очень-очень близкие, которые вхожи в вашу семью, тоже могут здесь быть и тоже могут оказать какую-то помощь. Так, ну и давайте, спросим карты, как вы на это прореагируете. Ну, по девятке, пентаклей хорошо прореагируете, вы поймете, что, в принципе, вы все делаете в жизни правильно, потому что прибыль к вам идет, вы человек самодостаточный, в принципе, хорошо прореагируете, да. И карта совет, как всегда, мы спрашиваем на все на это. Вы знаете, восьмерка мечей вам говорит о том, что снимите-ка вы повязку с глаз и уберите-ка вот эти все ограничения. Вы человек, который себя, видимо, во многом ограничиваете. Ну вот не позволяете себе, может быть, для себя любимого что-то сделать, понимаете? Как-то вот вы все думаете: "Ай, потом, отложу на потом как-то". Не надо откладывать. Вот снимите повязку с глаз, посмотрите на мир, так сказать, широко открытыми глазами, уберите все путы, которые вам мешают, а это больше всего, знаете, ну, не такие, знаете, внутренние блоки человеческие. Поэтому эти блоки уберите, и все у вас будет хорошо. Но хотя, может быть, конечно, есть какие-то и другие ограничения физического плана, это тоже может быть. Ну, карта говорит, что это все пройдет, и вы будете, так сказать, иметь возможность двигаться дальше по жизни. Ну что, очень хороший такой расклад, замечательный. И еще, знаете, хочу сказать, что по первому варианту, скорее всего, вы, уважаемый мужчина, водного знака зодиака. Рак, скорпион, рыбы. Вот.
Ну, не обязательно привязываться к знакам зодиака. Это я вот для информации вам сказала, да? Ну что ж, хороший вариант. Спасибо вам большое за то, что вы его выбрали. Итак, смотрим второй вариант. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же в вашу дверь постучит? Что на вашем пороге будет стоять? Ну, давайте посмотрим. Десяточка мечей. Вы знаете, видимо, сейчас вы находитесь в каком-то достаточно тяжелом состоянии. Может быть, по десятке мечей вас что-то связывает с прошлым. И вот это прошлое не дает вам спокойно жить в настоящем, понимаете? С этим прошлым надо как-то вам разобраться, потому что вы тянете из прошлого в настоящее и будущее какие-то нерешенные проблемы. Карта дьявол. Вы знаете, здесь очень-очень много можно сказать по этой карте. Но один из вариантов. Возможно, вы зависимы от какого-то человека. Это может быть и мужчина, и женщина быть. Вот что-то вы должны этому человеку, понимаете? И вот вы тянете эти нерешенные проблемы с этим человеком вот в свое настоящее и в будущее. Скорее всего, знаете, это все-таки с женщиной связано. Далее можно сказать, что это могут быть кредиты, которые вы взяли, да, может быть какие-то долги у вас, и вам нужно с этим вот разобраться, понимаете? Карта также вас предупреждает, что если вы в ближайшее время захотите взять кредит, то хорошо подумайте, надо ли вам это делать. Так, смотрим дальше. Пятерочка кубков. Ну, стучит, гремит к вам, знаете, какая-то любовная хандра. Видимо, все-таки ваши вот эти проблемы связаны с женщиной. И вот на любовном такой вот почве, на любовной, вы, видимо, выбиты из колеи. По семерке динариев вас ждут какие-то результаты. Они будут, может быть, не скорые и не сразу, но вы, оказывается, все-таки сможете вот эту проблему разрешить. Да. Но это не сразу будет, понимаете, медленно. Вот как-то вы будете двигаться к результату медленно. Но в любом случае результат будет, может быть, не в том объеме, котором вы хотите, и не в той мере, которую вы ждете, но все-таки результат будет. По четверке кубков карта вам говорит, что судьба вам дает некий шанс. Вы должны его использовать. Вы не должны его проглядеть, понимаете? Вы должны знать, что в принципе, судьба вас хранит. Но вы очень часто упускаете ту возможность, которая вам дается. Но по десятке кубков что еще стучит, гремит и на пороге стоит? Вы знаете, любовь, да, семья, дружба, уважение идет. Это все-таки карта семьи, десятка кубков. Поэтому, скорее всего, вам поможет из тяжелой ситуации выбраться семья. Либо вот настолько крепкая любовь,
что вы как-то сможете преодолеть это все. Но посмотрите, карта колесница. Это карта прорыва, скорости. Может быть, как вариант, вы соберетесь в дорогу. Вот не думали, не гадали, а так вот подфартит, и вы соберетесь в дорогу. Вы, кстати, про эту дорогу даже и не думаете. Ну, были когда-то какие-то мысли у вас, проскакивали в голове, а не собраться ли бы мне, не поехать? А тут вот, знаете, так подфартит, что вы соберетесь. Либо, как вариант, вы дорогу это откладывали. Вот собирались куда-то, но все откладывали, то денег не хватало, то что-то вот вас, знаете, на пути какие-то преграды становились. А тут вы соберетесь в дорогу, быстро как-то так налегке, и куда-то вы все-таки поедете. Либо по колеснице у вас будет прорыв в делах. Вот может быть, не с тем результатом, который вы ждете, но все-таки прорыв в делах будет. Вы сможете решить какие-то проблемы. Так, что еще у нас идет? Карта император. Ну, вы знаете, там мощная такая мужская энергия. Вы сможете, приложив некие усилия, все-таки добиться тех результатов по императору, о которых вы и не думали, потому что это же человек, который идет к цели, император. Он же ставит себе цели, он идет, пусть медленно, но он четко знает, что ему нужно добиться этой цели. Так вот, вы, в принципе, вот такой человек. Вы сможете добиться своей цели. Ну и туз кубков вас ждет любовь. Вот вы понимаете, как вы не стараетесь, может быть, ну, как-то уходить в сторону от любви, а любовь-то за вами по пятам и идет. И вы влюбитесь, и в вас влюбятся. Тем более, что вы человек, вы же император, вы нравитесь женщинам. Вы очень нравитесь женщинам. Ну, давайте посмотрим, как вы отреагируете на все на это. Ну, по рыцарю жезлов мощно отреагируете. Это же сильная такая энергия огненная, поэтому вы так воспылаете ко всему новому и достаточно идейно это все воспримете. Будет много идей в голове, каких-то планов. Ну и карта совет, как мы всегда говорим. Ну, посмотрите, королева мечей. Карта вам говорит, что совет какой. Ну вот знаете, по королеве мечей может быть как вариант, вам поможет женщина старше вас. Это может быть мама, это может быть, ну, сестра, допустим, да, ну и так далее. Может быть, женщина знакомая, которая старше вас. Вот она, может быть, окажет вам помощь. Ну и плюс к тому еще карта говорит, как вариант, не воспринимайте все в штыки и не воспринимайте все холодно. Не надо. Вы же человек идейный, вы же человек такой огненный. Поэтому не надо все холодно воспринимать. Вы иногда как-то вот с холодком все воспринимаете. Ну что ж, хороший вариант. Второй. Спасибо вам и всего доброго. Ну что ж, смотрим третий вариант. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что же в вашу жизнь стучит. Карта правосудия. Вы знаете, это карта подписания договоров, это карта, возможно, составления каких-то юридических документов, а также, возможно, вы будете отстаивать свои интересы. Вот вы человек такой правдивый, вы человек такой правильный. Вы не хитрите, вы не юлите. Вы что видите, то и говорите. Понимаете? То и делаете. Тем более вы всегда стараетесь уравновесить в своей жизни
так сказать, плюсы и минусы. Так. Ну вот какие-то переживания, вы все пропускаете через себя. Вы человек, который вот настолько вот правильный в жизни, что вы не терпите лжи, вы не терпите каких-то обстоятельств, которые нарушают ваш уклад жизни. Вы очень сильно начинаете переживать. Вы начинаете как-то все осмысливать, и в итоге вот бессонница может быть у вас, какие-то вот нервные истощения, все какие-то мысли такие вот нехорошие в голове, понимаете? Вы за все начинаете переживать. Но по принцессе мечей вы человек, который все держит под контролем. Вот вам придется, видимо, в ближайшее время все держать под своим пристальным контролем. Вы человек, который, видимо, хотите, ну, скажем так, все ситуации жизненные свои проконтролировать. Хотите на шаг вперед все как-то продумать. Ну, по королю Пентаклей вы, скорее всего, в финансовом плане в ближайшее время вот будете состоятельным и ресурсным человеком, потому что вы либо работу хорошую найдете, либо сможете добиться результатов, что вам поднимут, видимо, оплату за ваш труд, потому что вы человек ресурсный. Вы человек, который умеет зарабатывать деньги, и, в принципе, вы знаете, как их зарабатывать. То есть вот в ближайшее время вам стучит, гремит хороший заработок, какое-то хорошее финансовое положение. Но по принцессе жезлов идут новости к вам хорошие, идут какие-то идеи тоже такие перспективные, поэтому вы не должны их упустить. Ну, посмотрите, по десятке пентаклей это карта семьи, да, такая вот карта ресурсная. Возможно, знаете, у кого-то проиграется, что у вас есть какой-то вот, знаете, бизнес. Может быть, задействована родня в этом бизнесе. И это приносит вам достаточно, ну, вернее, принесет хорошую прибыль. Ну и также просто может быть карта семьи и поддержка семьи идет, понимаете? Вот вы что-то задумали, вы хотите что-то осуществить, и семья окажет вам поддержку. Ну, это тоже как один из вариантов. Так. Но по пятерке мечей вам придется все-таки, видимо, проявить холодность, собрать волю в кулак и победить всех своих конкурентов. А у вас их достаточно, ну не скажу, что много, но они есть. Вы человек, который должен все прагматично оценить, подумать и вот выйти победителем. Может быть, даже, знаете, придется по головам идти. Ну, конкуренция, что сделаешь? Так, давайте еще посмотрим. Ну, по восьмерке кубков вы, знаете, хотите, видимо, что-то решить в своей жизни, но пока не можете. Так вот, стучит, гремит и на пороге стоит уход от старого. Вы что-то хотите, вернее, поменяете в своей жизни. Поменяете, уйдете от старого, потому что вы знаете, что впереди вас ждет что-то лучшее. Понимаете? Вот что-то вот это вот в прошлом, оно как-то вас тормозит. Вот это вот прошлое. Вы хотите сжечь за собой мосты и сделать так, как вы считаете нужным, потому что у вас очень много идей в голове. Вы человек такой достаточно, ну, идейный, действительно, творческий, идейный такой человек. Ну и двойка жезлов говорит о том, что вас ждет выбор.
выбор между чем-то и чем-то. Вы будете сомневаться, вы будете долго как бы выбирать, потому что вы понимаете, что нужно сделать правильное выбор правильно, принять правильное решение. А это достаточно все-таки серьезный и ответственный шаг, поэтому вы все будете продумывать, вы все будете взвешивать. Ну, как я сказала, скорее всего, вам, возможно, в решении, в принятии решения поможет семья, либо родственники. Ну, давайте посмотрим, как вы отреагируете на все на это. Ну, карта смерть, карта переоценки ценностей, некая трансформация идет. Вы будете все взвешивать, все оценивать и смотреть на ситуацию уже под другим углом, понимаете? Будет такое вот, будет такая вот переоценка ценностей мощная у вас. Вот так вы отреагируете на все на это. Ну и карта совет для вас. Ну, карта колесница, карта скорости, прорыва каких-то новых решений. Вы, скорее всего, действительно, карта говорит, примите верное решение. Верное решение, которое вам принесет удовлетворение в вашей жизни. Карта говорит, вы все сделаете правильно. Ну что ж, вот такой у нас третий вариант получился. Я благодарю вас, что вы его выбрали, и всех вам благ.